Всем привет! Если у вас сильно скрипят полы, то нужно сделать так. Берем сверло по размеру, чтобы пилка от лобзика заходила в отверстие. Сверлим в полу, где лаги, пропускаем. Просверлили. Далее берем лобзик, пилку, ну, чтобы она была по толщине, так, миллиметр полтора, ну, сколько она там идет по дереву. Втыкаем. Вот. Втыкаем просверленное отверстие. Вот. Вот. И идем по длине доски. Прорезаем шпоночный как. Вот. Теперь у нас полы скрипеть не будут. Дальше, чтобы не оставалось отверстие, берем герметик. И вот таким образом отверстие заделываем. Тогда не будут всякие букашки лазить под ДВП. И будет спокойствие. Всем спасибо за просмотр.